Рисуем сегодня котиков. Горизонт, 4 овала. Теперь рисуем лапки, глазки, носик. Добавляем усы, ушки и хвостики. Я добавила еще луну и сердечки. Приступаем к цвету. Я сделала голубой фон, но обязательно дождитесь, чтобы он высох. Я взяла розовый, желтый, зеленый и сиреневые цвета. Вы можете выбрать любые другие. Ну вот, наши котики готовы. Смотрите, как хорошо получилось. Белым я расставила блики. Можно использовать маркер, гуашь или белую акварель.